Доброго ранку. Крым витает каждого из вас и желает хорошего настроения. Много людей спрашивают, меня, почему я не разговариваю украинскую. Я очень хорошо разговариваю украинскую, потому что, как я сказал, моя бабушка была у меня учителем в школе украинского языка и украинской литературы. Я поступаю в политех Донецкий, экзамен по украинскому сдал на пятерку. Разговариваю на русском языке, потому что большинство людей русскоязычных и понимают меня и в эфире, и во всех моих аккаунтах я общаюсь на русском и буду общаться на русском. Понимаю на многих языках. English is the most popular language in the world. I speak. Deutsch, Furfrestein, их лебедих. Понимаю на крымско-татарском. Но, знаете, ребят, мне проще, потому что вот эта девушка, ну, вы все знаете, Мавелей, это моя жена. На самом деле, она учительница английского и немецкого языка. По профессии работать не стала? Нет, не, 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 стала. Мое. Мы работаем вместе. Ребятушки, сегодня уже 22 августа. Вот так вот выглядит, выглядит ласточки на гнездо. И да, что еще хотел сказать. Вы вот говорите, ты специально там коверкаешь или путаешь слова? Нет, ребят, у меня просто захопливает столько эмоций, что я я начинаю, короче, вот, закрепываться и путать эти предложения, слова, и как-то вот коверкаются. Поэтому это не моя фишка, действительно, вот, хотя сказать быстро и много, я начинаю пукать бук, букать буквы. Так что вы не обращайте внимания. Смотрите, какая жаркая погода, 22 августа в Крыму, море, щиль. Растет даже здесь белый олеандр. Вот такие вот цветочки. Да, мы здесь были. Очень хорошая кафешка. Рекомендую. Здесь можно встретить дни рождения. Вот там у смотровая площадочка есть. На ласточке на гнездо. Вон она выглядывает. Також дуже сподеваюсь, что многие из вас меня зрозуміли. Повторю, в Крыму не запрещен украинский язык. Официально три языка разрешено в Крыму. И даже на заправках на многих написано на трех языках. Это русский, украинский, крымско-татарский. Не цураються, ніхто у вас. Все добре. Тільки не пишіть едоту. І все буде гаразд. Дякую. Помаши машину